А это интересный памятник, видите, когда а, 1830. В общем, типа памятник французам Северной Африки, которые вернулись в 1962 году. Ну, в 1830 году Африка захватила Алжир. Там, Тунис, Марокко. В общем, я оккупировала до 1962 года. И когда они там проиграли войну независимость Алжира, французы, то сюда вернулось около миллиона человек. Это были такие интересные люди, они типа и не французы, и, и не арабы. То есть это люди, которые в основном, ну их называли пьенуар, как-то так, типа черные ноги. Ну, например, там Зинадин Зидан, это из них был, там, или Мишель Платини, известные футболисты. Альбер Камю, писатель, это все оттуда. То есть они Получается, там они были белые, как э, ну Алжир был для них колониальной страной, да, они угнетали этих всех берберов. И берберы восстали, когда они победили, они хотели всех, конечно же, зарезать, перерезать. Поэтому около миллиона человек, то есть это все те люди, которые там занимались бизнесом, политикой, торговлей, образованием, то есть крем для крем, сливки сливок и в Алжире и в соседних странах. Они оттуда бежали и Здесь была на Лазурном берегу, на Ницце, основная точка, куда они приходили, потому что они на кораблях приходили. И их здесь расселяли по казармам, по палаточным городкам каким-то. Ну и строили им целые районы социального жилья. Ну а это, я так понял, памятник. Ну, там еще были какие-то у них харки, которые союзники, но с ними было все намного тяжелее. А это в данном случае памятник черным ногам с миллионом французов, которые французы их не считали французами, потому что это какие-то такие непонятные люди. Они говорят на другом французском языке и выглядят чуть иначе. Они были как чужие здесь, ну а там они точно были чужие, потому что их считали как оккупантами. Вот это прослойка этих ярнуаров. А автобусные билеты на сайте Рудико.